Почему так? Потому что и ты... и сон, это Лисов — маслом. Это Пугало Воронье? Да, и он теперь жених. Ну, а я сейчас отправлюсь. Неужто же ты хочешь стать посмешищем для всех? Лучше дай благословение, чтобы я счастье попытал. Хочешь? Встречается с кем хочет, не все одно. там, на одного по целому битку, а то и больше. Ах, черт возьми, ну как тут не пойти? Да-да, как будто мы его не знаем. Ну, кто тут разбеднее всех из девок? Не я! Ай! не я! Ну ты пойдем, пока не сыщется получше. Мне не досуг. Так ты? В такую рань да что ли? Куда же они девались все? Не надо. О, в один лоток. С тобой есть? Пойдется. А, так и жжет. Так что же? поднимает глаз. И ты не поплясать хотел со мной. А кто же, как не я? Идем скорее. Ну, уходить далеко мне не велела матушка. Скажите, не велела. Да ты вчера, что ли, родилась? Ты хочешь смеяться надо мной? не впрямь, девчонка. Ты разве взрослая? Весной ходила к священнику и причащалась. Так. А, как тебе было с тобой? Sorry, а как тебя сам? Что было легче нам разговаривать с тобой? Соли, а как тебя? Крест святой! Ну что ты? Надо завязать на ту же подвязку. Расвязалась! А чай тоже по весне. Пойдем же полно киснуть. Я не смею. А почему? Ты выпил. Хоть ты бы пособил меня с ней С невестой? Где же она? Да в клете все. Да ну тебя. Ну право же, попробуй. Нет, уж обойдешься да, без меня. Таким, говорит, в клете. Ну, решайся, что ли. Стыдишься, что одет этот бродяга? Ты на бродягу не похож, не правда? Уж ладно, ладно, к тому же выпил. На тебе. Обидела меня ты. Пойдем же, Сольвик. И хотела бы, да не смею. Оставь меня в покое. Оставить? Нет. Я утром. Сейчас. Я дам была лишь здесь... we Англии. Правда, не будь я Бергюд. половину при жизни. Будет твоей и другая, когда вверх свой окончишь. Согласен! Стой! Погоди! Обещание дать кое-какие ты должен. Стоит нарушить одно. Уговор весь свою силу теряет. И уже ты от нас не уйдешь. Прежде всего обещаем, целый и не останется. Светлое дело и солнце луча. <свят> Это все плевое дело. Только бы сесть королем. Ну а затем, утвы хочу испытать я. Тролли и люди. В чем разница? <свят> я ее что-то не вижу. Правда, во многом мы схожи, Но и большое различие есть. Учат самим собой будет человек. В же скалах иначе. Тролль, пусть доволен собою самим. Вот что-то туманное. Солься в стоичке доволен. Но силовым разговором можно и очень пока. Условить временем кушать и очень, Толский детский. Пляшет в коротких штанишках, струны копытом корова дерет. Да уж, с природой не скоро славишь, не скоро. Живуча она. Что? Что ты еще затеваешь? Левый твой глаз я чуть-чуть посковлю. В кофе все и в кривь будешь видеть. Но уж зато все красивым найдешь. Прав же глаз твой я вынул. Пьяный не лих впихнулся ты? Сам по сути от каких этим тебя я избавлю. Вспомни, глаза, суть источники слез, горьких и, и ярких, как щелочь. Ну а когда опять мне скажи, буду по-прежнему видеть.